Замена масла на КТМ 390. Погнали. Грею двиг до рабочей температуры, далее слева и справа снизу кручу пластик и снимаю. После ставлю емкость и выкручиваю большую сливную пробку, вытаскивая средний фильтр. Снизу кручу еще один винт и вытаскиваю малый фильтр. Далее выкручиваю справа еще два винта и вытаскиваю большой фильтр. Охренеть, сколько тут фильтров, я такого еще нигде не видел. Вставляю новые фильтра на место и закручиваю все винты обратно. Масло Мотюль 15W50, 1,6 литра. Заливаю в заливную горловину, отслеживая уровень в окошке. Все, пацаны, теперь все готово.